Это был сильный взрыв, все село слышало этот взрыв. Мы все повыскакивали на улицу, начала гореть солома там у них. Начали все люди сбегаться, начали тушить, кто чем мог, там, ведрами, кто чем. Потом приехала, приехал трактор, дала наш, наш, местный арендатор трактор свой. Начали это все быстро тушить, потом вызвали эту, с воинской части, приехали быстро сюда две пожарные машины, начали это все тушить. Когда выяснилось, что это там загорание произошло от снаряда, что он там что-то разбирал, там вовремя, что то так было, девочки, страшно, что это там не было еще, слава богу, детей. Там двое, трое маленьких, ну, считай, они маленьких уже, ну, конечно, самый маленький вот идет первый класс, мальчик. Стали строить детей с сиротами. Сельская семья, держали хозяйство, как не могли там, ну, как-то выживали. Ну, никто бы не подумал, что он вот это вот устроить там дома такой вот. Ну и вот, видать, натаскал этих снарядов и начал разбирать. Думал, что сдаст, наверное, на металл. Детей надо в школу было собирать. Вот так вот и получилось. Взрыв было слышно даже на ту сторону села. Ну, семья, она неплохая, так вообще мама такая. Всегда дети одеты чисто были, и в школу всегда с нуля все. Я не знаю, что даже вам сказать, девчата, за эту семью. Андрей этот Работяга такой был, ну ничего не могу я сказать. 17 августа 2015 года 1940 поступил на пункт связи сигнал о взрыве и возгорании хозпостройки. Подразделение выехало к месту. После разведки было установлено, произошел взрыв, и на месте обнаружено два погибших, мужского и женского пола. Гражданин 1985 года рождения, он распиливал снаряды, в случае чего и произошел взрыв с подальшим горением. Личный состав, который прибыл к месту, непосредственно принял меры к безопасности э, населения, то есть огородил место происшествия, принял меры к тушению, э, чтобы не происходило дальше перекидывание на рядом стоящий дом. Согласно плану привлечения силы и средств было привлечено э, два трактора и э, с воинской части 1890 привлечен, был привлечен пожарный автомобиль. После ликвидации пожара на месте происшествия было еще обнаружено 4 снаряда ПГ-7, после чего пиротехническая группа была ликвидирована, уничтожена. По прибытию на место в село Ульяновку перед техническим подразделом, перед технической группой было обнаружено несанкционированный взрыв взрывоопасных предметов, значит, гранатометного выстрела ПГ-7. По прибытию на место было обнаружено тела двоих погибших, мужчины и женщины. Значит, перед технической группой было обследовано помещение, в котором произошел взрыв. На месте было обнаружено также четыре взрывоопасных предмета гранатометных выстрелов ПГ-7. Остальные предметы, уже были разобраны на месте. За последние несколько лет такие случаи у нас учащаются в связи с тем, что происходит учения в районе полигона, люди проникают на территорию полигона и собирают разные взрывоопасные предметы, дабы сдавать их на металлолом. На металлолом их не принимают в связи с тем, что это очень сейчас строго. Люди разбирают их в домашних условиях, затем относят уже частично. Данные взрывоопасные предметы оказались в, э, стрелянными, то есть э, они все были взведены. И произошел взрыв в связи с тем, что их эти хозяева распиливали на месте. Все взрывоопасные предметы, которые мы находим на территории нашей области, являются они современной или соотечественной войны, находятся в боевом состоянии. То есть все взрывоопасные. И при обнаружении просьба к людям, к лицам, которые их обнаружили, сразу звонить или в милицию, или на 101.